Здравствуйте, позвольте представиться, меня зовут Дарья Лебедева, я врач-сомнолог, работаю в крупной клинике Москвы, ЦКБ «Прав делами президента» и занимаюсь диагностикой и лечением всевозможных заболеваний сна. Веду прием как пациентов, которые лежат у нас в стационаре, так и консультирую амбулаторных пациентов, ну и, как сейчас модно, веду свою страничку в Инстаграм. Сегодня мы поговорим на такую тему, как храп и его осложнения, апноэ во сне. И я бы хотела, постараюсь простым языком рассказать, что такое храп и почему он опасен. Храп – это звуковой феномен, который возникает во время сна вследствие биения структур на каком-то уровне дыхательных путей, верхних дыхательных путей. С одной стороны, можно подумать, что подумаешь, человек храпит, ну, это мешает, скорее всего, окружающим, но зачастую это может быть еще и влиять на здоровье самого храпящего человека. И основной, скажем так, во что выливается храп, это апноэ во сне. В отличие от храпа, где храп – это просто звук, апноэ – это уже состояние, которое характеризуется не только храпом, но и периодическим спадением дыхательных путей на уровне глотки, что приводит к множественным падениям уровня кислорода, фрагментации сна и за счет этого выраженной дневной сонливости. То есть, с одной стороны, человек может просто храпеть, а с другой он может еще и прерывать дыхание, и это может приводить к рискам развития, забегая вперед, там, даже инсульта либо инфаркта. Храп возникает с возрастом, потому что обычно как-то вот мы помним из детства, что там бабушка храпела, дедушка храпел. Если да, то с чем это связано? Почему именно с возрастом? Какие происходят изменения там, в носоглотке, в дыхательных путях, что человек начинает храпеть? Давайте начнем, раз вы начали с возраста, поговорим о частоте встречаемости. Храпят примерно 2% женщин и 4% мужчин. С возрастом, ну, будем говорить 65+, в разы, в десятки раз увеличивается встречаемость храпа. Это уже 28% где-то женщин, 40% мужчин храпят. Почему с возрастом мы храпим чаще? Во-первых, потому что наши дыхательные пути, верхние дыхательные пути, представляют собой, грубо говоря, мышечную трубку. Представьте себе мышечную трубку, где все стенки податливы. Так вот, всем известно, что с возрастом мышцы становятся более дряблые, теряют тонус. Мышцы глотки то же самое. Но в отличие от мышц корпуса, которые мы можем пойти в тренажерный зал, взять гантели, натренировать, привести в тонус, мышцы глотки натренировать может тот, кто много говорит, оперные певцы, спикеры и так далее. Таких мало. И понятное дело, что с возрастом мышцы глотки становятся более слабыми, и во сне они просто еще больше расслабляются. Так заложено природой, когда человек засыпает, мы, по сути, парализованы. Мы не можем двигать руками и ногами для того, чтобы, если вдруг мы увидим во сне что-то, например, мы прыгаем в окно или убегаем, чтобы мы это не повторили в жизни во время сна. То есть мы парализованы, мышцы максимально расслаблены, и вот эта самая мышца глотки тоже расслабляется. А если тонуса в ней мало, то она может даже смыкаться. И когда стенки начинают дотрагиваться друг от друга и проходит воздушный поток, вот это мы слышим как звуковой феномен храп. Кроме того, есть еще дополнительные причины, кроме возраста, да, это мужской пол. Мужчины храпят в 2 раза чаще. Это связано, во-первых, с анатомической особенностью строения глотки, она у них другая, а с другой стороны, тип ожирения. То есть, если поправляется женщина, то чаще всего это бедра, ягодицы, живот. У мужчин чаще жировая ткань складывается сверху, и особенно вокруг шеи. Если у мужчины воротничок рубашки 43 размера, то, скорее всего, он храпит.
Потому что вот эта жировая ткань, которая откладывается на шее и вокруг глотки, она во сне дополнительно сдавливает наши слабые так стенки. То есть правильно ли я понимаю, что если человек занимается пением, и даже если он, может быть, поет дома, то есть шанс немножко держать эти мышцы в тонусе, то есть натренировать их, и, возможно, человек будет меньше храпеть? Или это только к профессиональным певцам, спикерам и там, учителям, например, относится? Есть специальные упражнения для тренировки мышц глотки. Но люди, мы такие все ленивые, тут в тренажерный зал некогда сходить, а заниматься вот этими упражнениями точно никто не будет. Есть специальные тренажеры, которые помогают и учат нас тренировать мышцы глотки и мягкого неба. Это все есть. Плюс, понятно, сам по себе нужно держать вес в форме себя для того, чтобы не откладывалась жировая ткань вокруг глотки. И еще такой фактор, кстати, как курение. Курение приводит к отеку слизистых верхних дыхательных путей. И неважно, есть у вас лишний вес, либо нет, то есть другие факторы. Если вы курите, слизистые оттекают, и просвет глотки нашей самой трубочки становится уже. Стенкам проще дотронуться друг до друга. Вот это вот биение, ну как флаг. Представляете, вот бьется на ветру. То же самое мы слышим, когда человек спит и храпит. А какие есть все-таки методы коррекции? Особенно интересуют женщины, потому что когда храпит мужчина, ну это как-то привычно, и мы к этому относимся спокойно. Но все-таки, когда женщина в определенном возрасте начинает храпеть, это, конечно, выглядит не очень. Как мы можем себе помочь? Очень важно узнать причину. То есть невозможно пойти, например, к лору и сразу отрезать тот же язычок. Либо просто заниматься тренировкой глотки, а, например, у вас есть тяжелая апноэ сна. Важно поставить диагноз. Правильно, когда, например, как пациент идет сначала к кардиологу с болями в сердце, и ему назначается ЭКГ, анализы, Холтер, СМАТ и так далее, так и сомнолог никогда не начнет лечение без диагностики. Тем более, что болезни сна мы не спим с пациентами, ну, в кавычках, да, и не знаем, что с ним происходит во сне. То есть это ночная медицина, и уж глядя ему в глаза мы не можем поставить диагноз. Да, есть некие симптомы, которые нам помогают, скажем так, заподозрить. Например, у человека просто храп или храп с остановками дыхания, ведь от этого лечение в корне разное. И, во-первых, это клиника, да, человек жалуется, либо его родственники, на храп. Это может быть симптом мокрой подушки, когда человек несколько раз за ночь меняет, переворачивает подушку, она мокрая. Частое ночное мочеиспускание. Мужчина может годами наблюдаться у уролога, принимать препараты, например, от того же простатита и так далее, но лечение не помогает. Он 5 раз за ночь посещает уборную. Дневная сонливость выраженная, засыпает за рулем, попадает в ДТП, засыпает на совещаниях и так далее, это говорит о том, что, скорее всего, у него не просто храп, а он осложненный. И когда ко мне такой человек приходит, я ему рассказываю, какие есть методы диагностики. Я сейчас не буду говорить о гаджетах. Все-таки мы говорим о медицине и медицинских приборах. Гаджеты, да, нам могут подсказать о проблеме, например, тот же диктофон, записать глубину сна и так далее, но это гаджеты, это не валидизированные приборы, и по ним диагноз мы не ставим. У них очень мало параметров, которые они определяют, и достаточно грубо. На сегодняшний день есть 2 таких метода, чтобы определить, человек просто храпит или он храпит с остановками дыхания. Это полисомнография и компьютерная сомнография.
Полисонография – это много переводится, когда человек ложится к нам в больницу, либо дома, вешается на него много, устанавливается датчиков на голову, в нос, на палец, параметры ЭКГ, сатурации, пульса и так далее. Он в этой паутине из проводов спит одну ночь, утром мы снимаем, шифруем, и по результатам мы можем сказать, есть у него остановки дыхания, либо нет. Кроме того, можем выявить другие болезни сна, которых сегодня насчитывается около 70. А есть другой метод, более простой, компьютерная сонография, как раз-таки направлена на диагностику конкретно храпа и апноэ. Этот метод проще, потому что он более амбулаторный, не нужно спать в больнице, не нужно спать в сети из проводов. Достаточно, я могу показать, вот примерно так выглядит, надевается на запястье, пальчик вставляется в этот сенсор, ну еще маленький микрофончик вешается на грудную клетку. Человек спит одну ночь, утром отдает нам, неважно где он, дома, либо в палате, можно использовать его везде. Утром мы смотрим, и я вижу, у человека просто храп, он спит и храпит только на спине, либо в любом положении тела. Либо он не только храпит, но у него есть выраженное падение кислорода, сатурации там, до 80, до 70, часто там 500 раз за ночь и так далее. Я понимаю, что у него осложненный храп остановками дыхания, апноэ во сне. И если я вижу апноэ во сне, я говорю, что вам нужно, ну, если у него есть лишний вес, похудеть. Но, как правило, на этом рекомендация не заканчивается, если бы было все так просто. Пока он будет снижать вес, он может заработать себе инсульт, во сне инфаркт, он может попасть в ДТП. Поэтому предлагается ему еще специальный метод лечения – это СИПАП-терапия. Это маска, которая надевается на нос перед сном, от нее идет шланг, и на прикроватной тумбочке стоит некий компрессор. Понятно, это кажется не очень удобным и так далее, но после такой ночи качество жизни и вообще жизнь человека в корне меняется. Он высыпается, и он по-другому начинает жить. Уходят вот эти ночные симптомы, потливость, мочеиспускание, он перестает хотеть спать днем, нормализуется давление, и ему проще снизить вес, потому что когда он спит с этим прибором, у него появляется глубокий сон, которого не было, так как он постоянно выпрыгивал, скажем так, из глубокого сна, борясь со своими остановками дыхания. Если же я вижу на заключении, что у пациента просто храп без остановок дыхания, либо легкой степени апноэ во сне, в этом случае предлагаются альтернативные методы. Заглядываем в глотку, смотрим зев пациента. Если у него, например, огромные миндалины, которые во сне закрывают вход, просвет, то да, здесь нужна консультация лор-врача. Возможно, у него неправильный прикус, консультация стоматолога. Если пациент храпит только на спине, есть специальные приборы, позиционеры. Это маленькие девайсы, которые клеятся на грудную клетку, и как только человек ложится на спину, девайс начинает вибрировать, и человек таким образом отвыкает спать на спине. Он спит только на боку и не храпит. Дальше можно использовать так называемые капы. Это внутриротовые приспособления. Пациент идет к стоматологу, который умеет и занимается только этим вопросом. Стоматолог смотрит на вообще строение зубов, прикус и так далее и понимает, поможет ли ему капа. Если он видит, исходя из своего опыта, что это помогает, делается слепок в нескольких проекциях, и человек на ночь надевает вот эту капу, которая что делает? Она выдвигает нижнюю челюсть немножко вперед. Таким образом, вот наша трубочка, ее просвет становится шире, стенкам сложнее дотронуться друг до друга, и храпа не будет. Да, есть хирургические методы коррекции храпа, но опять же это в том случае, если он не осложненный. Как правило, лор-врач делает у волопалата пластик. Он подрезает язычок и делает насечки на мягком небе. На мягком небе, вот если мы смотрим в зеркало, вот мы видим, болтается такой маленький язычок. Он, по сути, нам не очень нужен, это как копчик, как рудимент.
А вот сама занавеска, она нужна для того, чтобы, когда мы кушаем либо пьем, чтобы еда и жидкость не заливались, не попадали в нос. Поэтому у меня есть такие пациенты, которые не делали никакую диагностику, сразу пошли, отрезали, потом еще раз отрезали, они поперхиваются даже водой. Я не люблю и редко назначаю оперативные методы лечения, только тогда, когда есть явная причина. Чаще всего такая анатомическая причина у детей. Это аденоиды, это большие миндалины. Тогда да, у детей чаще храп лечится оперативно. У взрослых чаще всего все-таки консервативным методом. Причем таблеток каких-то либо капель от храпа не существует. Я не зря рассказывала про эту трубочку, для того, чтобы было проще понять механизм образования храпа. И часто дело даже не в носовой перегородке. Вот мне говорят: ой, у меня искривленная перегородка, из-за этого я храплю. Нет. И даже если вы выровняете оперативным способом свою перегородку, храпа будет больше. Потому что поток воздуха будет сильнее, и биться стенки будут чаще. Я слышала, что некоторые люди пытаются как-то поменять позу сна, да, то есть они считают, что если, например, будет высокая подушка, если они будут, ну, по крайней мере, засыпать как-то в таком полусидячем положении, то будут меньше храпеть, возможно. Плюс были в продаже такие пластыри на нос, которые приклеиваются на ночь и якобы тоже уменьшают храп. Что со всеми вот этими вещами? Они эффективны, неэффективны? Может быть, еще что-то уже придумали медики и какие-то технологические такие решения? Что касается традиционного лечения, то есть спать на высокой подушке, либо сидя, некоторые неосознанно, чтобы раздышаться во время сна, они просыпаются: я сижу. То есть природа, она так нас оберегает, боится, что мы задохнемся, и понимает, что сидя, давление на вот эту самую трубку будет меньше. Особенно у людей с лишним весом, когда шея достаточно громоздкая, жировая ткань очень сильно сдавливает глотку, а сидя, естественно, такого не будет. Но если человек будет использовать высокую подушку, мы заработаем остеохондроз шейного отдела, головные боли и так далее. То есть в этом хорошего мало, да и не помогает это. Да, действительно, спать стоя эффективнее в плане храпа, чем лежа, но никто этого делать не будет. Что касается различных клипсы, полоски, как я уже говорила, не в носу, как правило, дело. И если мы открываем наш нос, то поток дыхательный сильнее, храпа будет больше. Потому что, как правило, все дело ниже, ну, проблема ниже, то есть это миндалины, мягкое небо, глотка. Вот там нужно искать причину. Потому что если у человека не дышит нос, он будет дышать ртом, и храпа не будет. Давайте, может быть, о профилактике поговорим, если она вообще существует. Можно ли сделать что-то, чтобы не храпеть или чтобы начать храпеть как можно позже? Мгм. Ну, во-первых, нужно, наверное, держать себя в тонусе и, наверное, петь караоке, разговаривать, читать стихи. И это, скажем так, профилактика, ну, не обязательная, но, наверное, это поможет отсрочить начало храпа. А самое главное, как я говорила, это вес. Вот эта причина, она самая основная в развитии храпа. Курение, отказ от курения тоже причина, отек слизистых. Ну и понятно, что зимой мы можем храпеть больше, потому что отопительный сезон, сухой воздух, и слизистые, они пересушены, и то есть этот сухой воздух, он может провоцировать тоже храп. То есть увлажнители воздуха, открытые окна, спать в прохладном помещении, там 19-20 градусов рекомендуется, и по возможности спать на боку.
Вовремя, если вы слышите, вам кто-то говорит, что вы храпите, либо ваш близкий, вовремя идти к специалисту, делать исследования сна и вовремя начинать лечение. В принципе, можно рекомендовать тренажер от храпа в качестве профилактики, потому что он никому не помешает. Всего лишь 10 минут вы берете свой телефон, на котором скачано приложение, этот прибор с трубочкой, делаете движение, ну, похожее, как будто вы пьете очень густой коктейль через тонкую трубочку. Представляете, да? То есть именно это движение помогает натренировать мышцы глотки. 10 минут перед сном, и кроме тренажерного зала, где вы тренируете все остальные мышцы, вы занимаетесь и мышцами глотки. Спасибо. Хорошо, что профилактика существует. Ну, я думаю, пение – это очень приятная и всем нам доступная вещь. Просто действительно это же полезно не только для мышц, да, это, в принципе, полезно для какого-то нашего психологического и ментального здоровья. Профилактика депрессии, да? Да, да, спасибо вам огромное за такой подробный рассказ. Я всех призываю обращаться к специалистам, не откладывать это в долгий ящик, а с той диагностикой, которая сейчас уже существует, эту проблему можно легко решить. Давайте я вам расскажу про тренажер для тренировки мышц глотки. Вы скачиваете себе на телефон приложение, которое называется Snore. Берете в руки тренажер, он такой вот маленький, с трубочкой, и с помощью Bluetooth он коннектится с телефоном. А дальше вы включаете это приложение, там внутри сидит тренер, яркие картинки. Сначала делаете тест. Он запоминает силу, с которой вы можете тренироваться в данный момент, запоминает и постепенно каждый день будет усиливать нагрузку. Это очень увлекательно, интересно, он вам ставит баллы, хвалит вас, ругает. Таким образом, у вас есть стимул заниматься, так скажем, спортом, тренировкой своей глотки. Как это происходит? Здесь есть такая полосочка, то есть она, губы должны заходить за нее, вставляется в рот, и человек просто делает втягивающее движение, как будто бы пьет густой коктейль. По команде, как скажет тренер, как долго, с какой силой и так далее.